Вездеход Бирюк Квадро желтого цвета, на мостах Suzuki Jimny, задний мост заварен, колеса заводские Авторос. Все как обычно, трехместное сиденье, передний и задний багажник в базе, также в базе фаркоп. Подготовленная площадка под лебедку. Вся светодиодная техника имеется в комплекте, документы в порядке, готов к эксплуатации. Цену смотрите в описании.